Привет, друзья! Я хочу поделиться с вами незаменимым проверенным средством от надсадного кашля, остаточного после длительного заболевания. Для его изготовления нам понадобится очищенный корень хрена 100 грамм, репчатый лук 100 грамм, чеснок 100 грамм и 100 грамм натурального меда. Все ингредиенты мелко измельчаем и послойно складываем в пол-литровую баночку. Встряхиваем баночку до полного перемешивания компонентов и оставляем на некоторое время. За счет меда все компоненты равномерно перемешаются. Храним такую баночку в холодильнике не более 1 недели. Принимаем по 1 чайной ложке 3 раза в день сразу после еды. Попробуйте это простое средство, и вы очень скоро убедитесь, что навязчивый кашель покидает вас. Здоровья вам и до новых встреч!